Знали соседи, я чую воду. И если рыли новый колодец, звали меня, чтоб нашла я место, и люди напрасно не трудились. Я собирала французские пули, как собирают грибы и чернику, и приносила домой в подоле осколки ржавых бомб тяжелых. И говорила сестре сердито: когда я стану царицей, выстрою 6 броненосцев и 6 канонерских лодок, чтобы бухты мои охраняли до самого Фиолента. А вечером перед кроватью молилась темной иконке, чтоб град не побил черешин, чтоб крупная рыба ловилась, и чтобы хитрый бродяга не заметил желтого платья.